Это, без 10:09 мне позвонил Канабек Абдулаев. Юра, забери воду, у нас есть очередность. После меня должна быть Эльмира. Он сказал, потом, говорит, воду отдадите Эльмире. Я сказал, хорошо. Я закрыл воду, пустил в огород. Через час, пока все домашние дела сделал, я смотрю, вода перестала бежать. Я пошел по рыку. Она была перекрыта напротив поликлиники. Вода сворачивается к нам. Я закрыл воду. Пошел вверх посмотреть. Я дошел за школу, смотрю, бежит. Ну, думаю, дальше не пойду. Потихоньку стал ворачиваться. Иду медленно, там ребята играли в футбол. Я так глянул, думаю, ладно, нормально все. Кто здоровался, кто это. Я дошел до этого, смотрю, перекрывает молодой человек воду. Машина стоит. Я говорю, а ты почему закрываешь? Он говорит, я бегаю с 12 часов, я вот с этими бегал, всеми, вода наша. Я говорю, во-первых, это даже не ваш, вы по этой стороне не поливаете, у вас другой рык. На что он начал матами мне там доказывать, что это. Я говорю, я ударю китменем. Я говорю, не стоит, давай не будем. Я закрыл рык, он начал орать в трубку. Ава, Юрий Борисович, аракты джапты. И сел в машину, уехал. Привез вот этого своего Ава. Ава оказался Данияр Молдобаев. А этот мальчик был Толобаев, учился у нас в 5-6 классе. Я ему сказал, ты из этой семьи, да, оказывается, вот. Ну, Данияр начал с того, что ты оскорбил нашего отца. Если отца звали Толубай и назвали его своим именем, дали фамилию своему внуку, какие мои проблемы. Вот. Начал орать, все, грозился, я тебя убью, я тебе то сделаю, за это убить надо. Ну хорошо, закрыл рык. Диалог продолжился дальше. Я говорю, ты помнишь, говорю, стоял передо мной учеником. Я тебя возил на соревнования, я тебя учил, как бегать. Ты это не принимаешь во внимание. Твой братишка, сын, вот этот Толубаев, он тоже, говорю, учился у меня, Тимур. Почему вы, говорит, так делаете? Почему вы орете? Вот, послушай. Нам, говорит, отдал воду и включил этот, и по нему, по аппарату сказал, по телефону, что я им воду передал. Ну хорошо, передал. Но обидно за то, почему так делает. Вода шла, я говорю, значит, вы ее купили. Вот. И стоял, разговаривал, я тебе, знаешь, я тебе то, завтра в 5 часов придут тебе и закопают, и все сделают. Ну хорошо, ладно, закопают. Я здесь один живу, с женой, приходите, закопайте. Вот. И смотрю, так нагло это вот ведет себе. И в это время присветил фонарем в глаза, и я получил удар китменем в правую сторону. Пришел в себя тогда только, когда у меня скрежет во рту, больно стало. Вот это вот, там у меня мост такой, и вот этот мост начал цепляться за верх. Я говорю, вы мне челюсть поломали, тебе собака убить надо. Вот. И я говорю, лежачих уже не бьют. И кое-как, в общем, короче говоря, вылез, но я даже в ответ один раз ударить не успел, хоть бы. Кто избивал твоего? Избивал Данияр, сел сверху на меня и бил. Лежащего? Как? Лежащего? Да, лежачего. И без сознания я упал. Ну, представьте себе, ударить в эту вот область, я сразу отключился. Это и тикмень был направлен, вот тикмень не так бил, а вот так ударил. Это удар получился с 2 рук, еще и это. Ударил вот этот мальчик. Вот. В этом году школу, оказывается, закончил. Учился параллельно с моим классом. У меня 5 Б был, я принял.
а он в 5 учился. Потом что было? Ну, потом я пошел домой, уже куда мне идти? Пришел домой, я, говорю, сейчас теленка затянул, еще в состоянии теленка затянул, завязал. Ну, это же горячка. Прихожу вот это вот, я поставил как будто на место вот это вот, но чувства нет. Она у меня перебитая вот так. Я так держась в школу, она начала звонить. Позвонила Абдуманапу Ашурбекову. Соседи у нас все женщины в основном. И всегда говорят, мы днем польем, а вы ночью. Хорошо. Ну, я с этим согласен. Вот. И она позвонила. Смотрю, машина подъехала. Я подошел к воротам, зашел Тимур и Тимирлан. Я говорю, зачем вы пришли? Не надо, не заходите. Они начали идти. Я стал отходить. Отошел. И, в общем, короче говоря, в это время умудрился меня ударить в левый бок. Вот, ударил в левую часть, височную часть кулаком. Сразу вздулась, жена начала кричать, кое-как выгнала, орал, вы всех загнобили, вы такие-сякие, я тебя зарежу, я тебя убью, только выйди на улицу. Ну, соседка вышла, Эльмира, на этот крик вышла, а так стала между нами и ими, и мы пошли в сторону улицы Октябрьская Джалабад трасса, и там нас вот этот ждал Ашурбеков Абдуманап. Мы сели и приехали в город Джалабад. Түшкөн Юрий Борисович, биз козо конуш турганбыз напротив дома жили. Альфия жена эжеке балдардын эжекеси эгиздер окуган устунда. Анан кече балдар суранган келип отпускадан келип жасап бергем. Кече жасадык го мурункуну. Мурда күнү. Келгенде абал кандай эле азыр бүгүнкү күндө абал? Эми келгенде тез болду. Ооба. Суставной, так, двойной открытый перелом, так, нижней челюсти, суставная головка слева, справа, ментальной области. Анан жакшы азыр кабалы, температура жок, башка жок, лечениясын алып атат. жылдын 24 август күнү болжол менен 23 чамасында Сузак районунун Ленин айылында ошол кошуналар арасында өз ара сууга суу талашып жаңжалдашып уруша кетишкен. Ал окуяда 2001-жылы туулган бала колундагы кетмени менен өзүнүн кошунасы Губайдилин Юрий Борисовичти уруп жиберген. Бул боюнча жабырлануучу ооруканага жаткырылган. Түшкөн маалымат боюнча тергөө тобу барып окуя болгон жерге кароо жүргүзүп, жабырлануучудан арыз алынган. Ал дароо эле ошол эле күнү, эртеси күнү 25 август күнү кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине эң баштык беренеси менен жазык кодексинин 266 беренеси менен сотко чейинки өндүрүш ачылып, учурда тергөө иштери жүрүп атат. Тергөө тарабынан тиешелүү делген бардык экспертизалар дайындалган. Учурда ошол экспертизанын жыйынтыктарын күтүп атабыз. Тергөө иштери толук аракетте жүрүп атат. Баса белгилеп кетүүчү жагдай бул окуя боюнча андан кийин уруп койду деген атуу, 2001-жылы туулган атуу дагы мени да урган деп, ал дагы ооруканага жатып, ал дагы каршы арыз жазган. Учурда экөөсүнүн тең арызы сотко чейинки өндүрүш иши ачылып, арыздын негизинде текшерүү иштери жүрүп атат. Бул окуя 24 август 19 жылы болгон. Мен уккандан кийин ал кезде жалат элем, уккандан кийин үйүнө баргам. Себеби мен балам урган экен. Намызданып барсам, мени жаш кабыл кылган жок. Кетилеге дубинкасын чыгарып, итими кое берем деп
дубинкасы менен нары бери эмелеп аткан. Сүйлөшпөй койдум мен негизи. Адамгерчилик кылабыз деп биз больницасына бир эмес 2-3 жолу барганбыз, кабыл кылбады. Больницанын расходун көтөрүп коелу. Ошондой максат менен барганбыз, бирок кабыл кылбады бул адам. Бул нерсенин себептери көп. Кабыл кылбагандагы балдар менен сүйлөшкөнбүз. Балдары чоң сумманы айтып атат бизге. Ал сумманы биз көтөрө албайбыз. Ал сумманы айтсам $60 сурап атат бизден. $60 биз таба албайбыз. $60,000. Ущерба причиненного в этом, ну, расходы все-таки постоят там, уже были. Вот вы с кем-нибудь обсуждали там? Нет, не обсуждал. Да. Нет, не обсуждали мы. Вы у них ничего, никакие условия не ставили? Никакие условия не ставили. И я вам честно говорю, пусть мое здоровье вернется за мои деньги, а не за их. Мне от них ничего не нужно. Пусть с ними закон разберется, как положено, или все. И мне больше ничего не надо от них. Как закон решит, так и будет. Меня это По устраивает. этому поводу обращались к президенту, правозащитным организациям? Заявлением обращались? Президенту? Ну, сын у меня взял, говорит, мы напишем письмо. Вот, я подпись поставил. Ну, там написано, чтобы он взял под контроль это дело. Я это Вы согласны с этим? согласен, потому что я за этого президента голосовал. Пусть будет гарантом того, что происходит.